Всем привет! Сегодня у нас очередной обзор кроссовок, и на этот раз у нас Adidas Micro Pacer в сотрудничестве с Hendershey, японский бренд. Стоимость кроссовок этих в районе $1000. Да, вы не ослушались, самые дорогие кроссовки у нас, которые были, наверное, на обзоре. Вот они. И вообще сейчас расскажу, как до такой жизни дошел. Ну, сразу же скажу, кроссовки проще всего подобного плана покупать именно в этом ценовом сегменте, когда повторяешь себе через каждую секунду, что жизнь одна и нужно попробовать все. И вот реально она одна. Давайте посмотрим, что же у нас внутри. А внутри у нас вот такие вот кроссовки. Смотрите, здесь идет у нас дополнительная пара шнурков. Ну, насколько я понимаю, вощеная какая-то пара. Давайте поглядим на боковую бирку. Собственно, чем примечательна модель? Да тем, что она делается в Японии, и тем, что это ручная работа. Посмотрите, модель идет унисекс, но опять же просчет в том, что если указывается унисекс, вот эти два значка, мальчик и девочка, то должна быть размерная сетка женская, а тут только мужская. А мужская с женской, насколько я помню, не совпадает. Это как обычно, они пролетают во всем. Попробуем пробить нашу коробку программой IGP, ну, штрих-код. Может быть, что-то покажет с Японии, но я сомневаюсь. Ну, все как обычно, немецкий главный офис показал, ну и на этом все. Собственно, ребята, давайте я вам расскажу про сами кроссовки, как и что и почему. Взял я их для себя на endclothing.com, если кто не понял, там в подробности не буду вдаваться. Был выбор между двумя моделями, между Adidas Micro Pacer и Nike Hyper Adapt. Это те самые кроссовки будущего с автошнуровкой. Блин, и черт меня почему-то угодил взять именно эти Adidas. Вы поймете дальше почему. Взял я размер US 9, там был US 7,5, 8,5 моего не было, и взял девятку. Девятка, кстати, как-никак более-менее подошла неплохо, но, да, кстати, Micro Pacer я уже давно хотел показать, именно датчик, хотел показать, как все работает, но хотел не просто какую-то беспонтовенькую пару взять, а хотел вот реально какую-то конкретную показать. И вот почему на заставке написано разочарование в $1000, да потому что здесь нету этого датчика. Кроссовки стоят $1000, но датчика нету. Модель из 80-х. Из далеких 80-х, у них вот такая фишка называется, и почему Micro Pacer, потому что здесь датчик встроен, шагомер, вот здесь идет окно, шагомер работает по принципу, что кнопка вставлена в сами кроссовки, и так как когда вы делаете шаг, вы нажимаете на эту кнопку, получается ногой, и вам засчитывается шаг, и здесь это все отображается, там вроде еще счетчик калорий, ну и там все сбрасывается. Но здесь этого нету, я вообще в шоке. Либо это косяк, либо его кто-то подрезал, либо его вообще, ну скорее всего вообще здесь не должно быть, потому что здесь конструкция подошвы очень деревянная, очень своеобразная. Модель чем так выделяется, ну как они пишут, что это ручная работа. Hendershey, вообще все товары Hendershey, это очень дорогие товары, все в коже, знаете, в таком цвете, вот в таком, как цвет пудры, естественный цвет кожи, типа вот знаете, вот такого цвета, именно там пак идет, 3 модели был, это супер старый, NMD почему-то, ну видимо NMD, конечно, для Adidas это культовая модель уже, потому что бабок они гребут с нее много, и вот Micro Pacer, и все в таком тоне, и все стоят в районе, ну, $1000, ну, чуть меньше, и все вот модели, где в сотрудничестве с Hendershey, все они вообще очень дорогие. И получается ограниченная лимитированная серия, там вот эта ручная работа, именно сделана в Японии. Ну давайте сейчас поглядим. Ребята, это вы сейчас увидите видео вставку, правильные мысли, пока я не забыл. Это очень главное. Вот посмотрите на эти кроссовки со стороны, они очень дико крутые. Круто смотрятся, ништяк, вы готовы за них отдать $1000 и не жалеть об этом, но вы готовы отдать до тех моментов, пока вы их не надели. Вот здесь у вас появляется альтернативная информация, которая просто впивается в вашу бошку, и она не даст вам эту информацию купить именно вот эти кроссовки за $1000, потому что как только вы надеваете, вы понимаете, что они не стоят столько, не стоят. И вот нафига я делаю эти все обзоры, чтобы вы понимали, чтобы у вас глаза открывались, а не то, что вы видите сейчас везде. Делают обзоры по картинке, даже не держа их просто тупо в руках.
Мне не разрешили одеть эти кроссовки. Да нафиг такой обзор, ты не можешь рассказать о своих ощущениях, ты не можешь ничего не говорить. Я думал со стороны, видел эти кроссовки, они мне дико нравились. Мне все было, все, я был готов все отдать, но я их одел, и я понимаю, что это просто говно. Просто вот так вот, больше никак, я не могу это сказать. Вот так вот. Смотрите. Здесь вот такие вставки, я буду сразу же говорить, вот как есть, вот мое разочарование. Вот эта фиготень вообще нафиг здесь не нужна, да, вот, ну, да, базара нет, круто, да. Кусок кожи, толстый просто, кусок кожи, все ништяк, ну нафиг это надо, кому-то жопу подтереть или сопли, блин, высморкать там, я не знаю, зачем это надо в обуви. Вот и как я понял, это кроссовки явно не для ходьбы, просто для коллекционеров, вот чтобы на полочку поставил и все, и забыл просто показывать, крутить в руках не для ходьбы, они вообще не пригодны для ходьбы. Как это сделано, ручная работа, да, вроде ништяк, все, кожа везде ништяк, но на самом деле сделана она беспонтовенько, косячно сделана. И, ну, вы сейчас поймете. Специально даже вышел на балкон здесь посветлее показать, как это ручная работа от японцев сделана. Посмотрите, видите, вы вот это видите, что даже не закругленное, просто вот так кусок срезали. Да ну и нафиг закруглять. За 60 штук вот так вот делают. Я не знаю, может быть для цыганки 80 уровня это и проканает. Для меня это вообще не канает. Посмотрите. Посмотрите, какие вообще там просто не проклей конкретный. Ну, и, может быть, так по приколу, да, делали. У меня слов нету просто, посмотрите. Вот, видите, вот это все вы видите? Это со всех сторон так. Я не знаю, это в прошлых версиях от Hender Shame, вот где именно вот такого цвета было, бежевого, там не было такого. Там все было четко приклеено полностью. Нету такого, посмотрите. Бог ты мой, как такое можно вообще просто на прилавке за 60 штук выставлять? Я даже могу, наверное, рукой сейчас взять и оторвать. Вот это все. Да если выходить будете, туда влага попадет, гнить начнет, разваливаться, распадаться. Но здесь, видите, вот почему так сделано, потому что здесь типа пришили, а здесь там типа приклеивать не надо. Но на самом деле, если в таких ходить, то это нужно уже самому вот так вот. Видите, если я пальцем смог сделать это, значит это надо было приклеивать. Поэтому это чисто коллекционерская такая модель, чисто вот не для ходьбы. Смотрите, далее, вообще кто не знает, это вот система вот такая вот, видите, смотрите. Здесь идет одна часть под датчик, другая часть это просто тупо кармашек. Вот кармашек. Самый прикол, да, то, что хотел показать шагомер, ну не получилось показать. Я же не знал, что здесь нет и нигде не было указано. Хотя, по сути, по идее, здесь должно быть все указано. Быть, что типа и да, за $1000 здесь 10 должно быть шагомеров и вообще разноцветных. Посмотрите, шнурки, конечно, прикольные, ничего не скажешь. Мягкие, дико, это кожа, прикиньте, смотрите. Это кожа, именно кожа мягкая, знаете, как вот оленья типа кожа. Блин, вообще такое непередаваемое ощущение. Ну, я бы за $1000 их никогда бы не поставил, да, продавать. Ну, максимум ценник $300 чисто из-за кожи. Дороже, не, эта модель вообще не стоит, она непригодна даже для ходьбы. Кожа, да, очень хорошего качества. Смотрите, все здесь сгибается, разгибается. Смотрите, посмотрите, вот, вообще. Все блестит, это кожа тупо покрашенная. И причем покрашена хорошо. И вот, посмотрите, как это все здесь идет. Конструкция у модели весьма такая хорошая, все прошивается, все ништяк сделано. По всему периметру здесь идет кожа, изнутри, посмотрите, вот здесь вот все это кожаное, здесь это кожа, здесь периметр кожаный. И вот здесь вот где-то да везде все, она полностью из кожи, даже внутри нет текстильного, думаю, где-то там вдалеке текстильный подклад, нет, все из кожи. Это как бы, да, есть, это все ништяк, кожа, я не знаю, какая-то, видимо, золотая. Шнурки, вот это даже более пара такая, ну, в том плане, как она не то, что интересно, более стандартная, я бы ее, конечно, сюда вставил. Но ходить в такой модели вообще невозможно по одной простой причине, это второе мое разочарование, это дубовая деревянная подошва. Она реально деревянная, вот, посмотрите. Она просто деревянная. Здесь не сгибается нифига, это здесь какой-то дико жесткий пеноматериал. Кнопку поэтому сюда, видимо, и не вставили.
Прикольно то, что здесь именно кожаная именно подошва, именно сама подошва. Вот здесь, конечно, вставка резины, без нее никуда. Вот она, толстая резина, а вот это кожа. И вот и по-итальянски написано именно вот кожа. Здесь прибили они, и здесь кожа обработанная, такая какая-то специальная сделана, такая дико гладкая. Давайте я вам покажу боковую бирку. Вот видите, Made in Japan. Именно все товары Made in Japan стоят диких ценников. 0218 дата изготовления. Ну и там все уже стандартно. Теперь давайте посмотрим. Здесь видите Adidas Hendersham. Здесь также Adidas Hendersham. Но вот здесь посмотрите. Кожа, и там дальше тоже идет кожа, и вот эта кожаная вставка, она даже, смотрите, ее можно, конечно, оторвать, выдрать, ну там еще какая-то вставка, как видите, вот здесь вот это что-то типа как смягчающая какая-то вставка, и все, но это все приклеено, по сути. Все с кожи, все, конечно, круто, красиво, но я говорю, это чисто вот показывать и держать в руках. Для ходьбы это вообще непригодно, все это очень деревянно. Ну, деревяшка вставлена, вот она по всему периметру, просто вообще несгибаемо. Ну, на ноге, может, я смогу согнуть, ну, а так это вообще стук, я не знаю. По весу, вес вообще полкилограмма, ну 400 с чем-то грамм для американской девятки, я считаю, это много. Ну, понимаете, натуральные материалы, дерево, кожа, ну, я не знаю, как что тут еще сказать вам. Поглядим, удобно ли надевать эту модель. Я думаю, никаких проблем у меня не возникнет. Так, в принципе, неплохо, да, тут какие проблемы. Тут немножко она еще даже свободная мне по размеру. Шнурки, конечно, да, дико приятные на ощупь, именно на ощупь они очень приятные. И вот так вот это все. Не каждый день одеваешь и меряешь кроссовки за $1000, блин. Ну, своеобразное ощущение. Такое чувство, что вот именно на пятку наступает, такое чувство, что под тобой деревяшка. Так, в принципе, смотрится неплохо. Ну, как цыганка ходишь такой, деньги собираешь, нормалек, да. По, знаете, устойчивости, смотрите. Тран-тан-тан. Ништяк, да? Я говорю, они непригодные. Не дай бог вам надо затормозить, вы полетите дальше, чем видите. Сгибаемость, ну, есть какая-то сгибаемость, ну, так-то нормально. Кстати, по размеру вообще, ну, можно сказать, ну, так, идеально, вот большой палец. Они чуть ли, наверное, мало мерят как-то или что. Ну, а так смотрится необычно, даже можно сказать космически светится. Ну, сгибаемость, да, есть кое-какая здесь на сочной части. Ну так, стучат, стук сразу же чувствуется. Ну а что вы хотели? Кожу надо всяко обрабатывать, на асфальте она зашоркается. Здесь вообще, ну в этом плане у меня, конечно, здесь конкретное разочарование. Нафига все гонятся за вот подобными моделями? Японские, немецкие, все это фигня. Я понимаю, конечно, в сотрудничестве, которые модели делаются, они намного лучше, чем просто обычные стоковые модели. Но в сотрудничестве лучше покупать именно Азию, то есть азиатского производства, вы тогда не пролетите по ценнику. Кожа, да, суперская кожа, мне понравилась, такие мягкие материалы очень, да, вот именно кожаное изделие мягкое. Но в остальном, вот как MicroPacer, я их вообще бы не назвал, потому что если датчика нету, это ни хрена не MicroPacer, это какое-то говно. Одно название просто MicroPacer, это... Первое сразу же мое разочарование, вот эти все, ну коробка, да, вот закрутил, да, ты этой ленточкой, ну и фиг с ней, с этой лентой. Короче, не ведитесь. Мне бы, конечно, интересно было посмотреть на обзор, если бы кто-то делал на вот эту модель или на подобную обзор на русскоязычном ютубе, мне бы, кажется, там вообще бы расхвалили и сказали бы, что это супер дикая модель, ребята, покупайте, ребята, сколько бы она ни стоила, вы потом купили, так... Что это такое вообще? Фигня. Я вам что еще хотел сказать. Я купил огромное количество кроссовок именно под обзоры. Коллаборационные всякие версии. Ну, знаете, там NB-шки там всякие. Блин, я не знаю. Вот, здесь консортиум версия от Adidas, да. У Adidas вообще до кучи докупил. Ну, там Соломоны, там Nike тоже будет. Вот такие вот взял. Тоже материалы суперские,
супер крутые, так что можно до конца жизни снимать, можно все делать вообще очень-очень долго с моей стороны, главное найти на это время. Сейчас давайте смотрим на ногах, не ведитесь на вот эти типа люксовые версии кроссовок, берите, конечно, лучше в коллаборации, но помните, что любым кроссовкам должен быть правильный ценник, а не такой в $1000. Поэтому сегодня это $1000, это мое разочарование. Всем спасибо и смотрим на ногах, и всем пока.